Наш поріг Звадкує свято вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду, благословляє нині Україна. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, технікум, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань. Дорогі студенти, шановні викладачі, батьки, гості, урочиста лінійка, присвячена початку нового навчального року, оголошується відкритою. прапор України та прапор дружківського технікуму Донбаської державної машинобудівної академії внести технікум до внесення державного прапору України стояти струнко. День золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо не сім, хай він уславлений. Квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть. Гляньте, жита в ньому золото ллють. Жита й волошок наш прапор ясний. З неба і сонця, як день весняний. При виконанні державного гімну України стояти струнко. сентября День знаний мне хотелось бы поздравить всех вас с этим праздником потому что День знаний это действительно государственный праздник у нас сегодня новое пополнение это ребята пришли на первый на второй курс я могу сказать что мы Дружковский техникум ДГМА выполнил план приема у нас поступило 111 человек на бюджетные места. Кроме того, учиться, ребята, никогда не поздно. Я могу сказать, что мы уже третий год сотрудничаем с Центром занятости города Дружковки. И вот у нас будет работать группа, кому, за, послушайте, за 45 лет и более. То есть я... Говорю это почему? Потому что есть все, все возможности в нашей стране обучаться. Почему? Потому что стране нужны умные люди, которые бы разбирались и в технике, и в политике, и вообще в жизни. Поэтому, ну что, успехов, вам, мира вам, счастья. И я думаю, что в лице сотрудников, преподавателей, техникума вы найдете друзей, которые всегда вам помогут. И добрым советом. И э, будут хорошими наставниками на всю вашу жизнь. Успехов вам! Здоровья, счастья, успехов и в учебе, и в других делах. Надеюсь, что вы получите знания, умения, навыки в нашем учебном заведении, которые вам помогут в вашем дальнейшем э, жизненном становлении. В прошлом учебном году наши дети э, принимали участие в региональном этапе 5-15 международного конкурса. Э, Знавців української мови імені Петра Яцика. Це на регіональному рівні. І за підсумками цього змагання нагороджуються грамотами Ради директорів вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації Краматорсько-Слов'янського регіону, за підписом голови ради директорів ВНЗ 1-2 рівня акредитації. Студенти нашого технікуму. Це Ясенчук Дмитро Олександрович, за занятых большинства. Видно. Вас наступившим учебным годом желаю, чтобы этот учебный год был лучше предыдущего. Ну и хотелось бы в этот торжественный праздник поощрить тех студентов, которые на протяжении прошлого учебного года активно принимали участие в спортивной жизни техникума, защищали честь техникума на городских и региональных соревнованиях. Ну и самых активных. Грамотой награждается студент группы ОЭ-13 Мущенко Игорь за активное участие в спортивной жизни студентка группы ИРПЗ-14 Гриценко Софья лучший бомбардир чемпионата среди студентов первого курса по футболу Гриценко Максим, студент группы ИРПЗ-13 наш братан Стефанюк Игорь, студент группы РПЗ-13. Игорь, где ты? Вадим Кульбашник, студент группы Дом-12. Нестренко Никита, студент группы РПЗ-12. Значит, вон идет, идет. Значит, награждается студент группы Том 14, Собаченков Елизар и студенты даже группы Бардак Дмитрий. Это наши ребята, которые представляют наш город, технику на республиканских соревнованиях по ракетомодельному спорту. На прошедшем чемпионате Украины были лучшими. Чернышов Александр, студент группы ЕПЛВ. И Гатон Дмитрий, студент группы. Всем ребятам спасибо, желаю еще раз крепкого здоровья и новых успехов. Желаю всего самого хорошего и чтобы вы получили столько на 5, а первокурсники и второкурсники только на 12. Ну, 12 было у нас, 3 и 4 не учатся, Мария Александровна. И хотелось бы поздравить тех, кто отлично закончил в прошлом году учебный год. Сорока Дмитро Олегович, студент группы РПЗ-14. Гайдук Артур Андреевич, студент группы РПЗ-14. Вікторія Миколаївна, студентка групи ЄП-13. Річкова Антон Миколаєвич, студент групи РПЗ-12. Гельнищук Світлана Дмитрівна, студентка групи єп 13 Тишин Ростислав Едуардовий, студент групи ЄП-13. Пановалова Марина Олегна, студентка групи РПЗ-12. Малишева Дар'я Андріївна, студентка групи РПЗ-12. Женко Дмитро Олексів, який студент Рупер-ПЗ-13. Карпов Олександр Сергійович, студент групер-ПЗ-13. Чепоренко Христина Юріївна студентка групи ЄПЕТ. Нагороджується Олентарь Олена Андріївна. Нагороджується Тирінова Олена Володимирівна. Олова нашої студентської ради. Нагороджується бабенка Вікторія Миколаївна. Участь у громадському житті. технікуму нагороджується остимінка Микита Максимович. І грамоту отримає ятичний Ростислав Едуардович. Конечно же, я хочу присоединиться ко всем пожеланиям, сказанным выше. И хочу напомнить, что сегодня у нас еще один праздник. В эти дни исполняется 75 лет нашего технику. В далеком 1940 году в нашем городе родился, появился на свет Рыжковский машиностроительный техник. Поначалу он был совсем еще маленький только две группы студентов. И у него не было своего дома. Занятия студентов проводились э, в различных помещениях разных зданий города. В 1941 году в наш дом постучилась страшная беда. Война. Принеся за собой разруху, смерти, горю. Фашисты вошли в наш город. Естественно, техникум работать больше не будет. Один за одним уходили студенты на фронт, преподаватели. Был расстрелян первый директор техникума. Когда дружковка была освобождена, студенты моментально начали готовиться. Готовиться к тому, чтобы восстанавливать свою страну, восстанавливать свой город. В холодных помещениях Здание вот нынешнего ЦГБ, нынешнего Центральной городской больницы, не имея абсолютно ни мебели на сколоченных из досок столах, лавок, не имея ни бумаги, ни карандашей, ни ручек, они постигали азы наук. И помимо этого строили себе дом. Вот этот красавец техником, наше здание, было построено силами самих студентов и преподавателей, и в 1951 году приняла своих студентов. И вот за эти годы из стен нашего техникума было выпущено более 15 тысяч специалистов. Мы никогда не могли подумать, что война вновь постучит в наш дом. И что год назад, летом, в городе не осталось практически ни одного украинского флага. В городе, в украинском городе, на украинской земле. Те, кто должен защищать был, честь государства. А нет, они это не сделали. В мае в городе, по которому разъезжали вооруженные бояки, только один украинский флаг взмывался в руках уже не молодого человека. Я хочу предоставить слово герою Украины, Водолазку Анатолию Даниловичу. Учебного года вы будущее гордость этой страны. Украина была, есть и будет. Слава Украине! 何 <music> Чального року оголошується закритою технікум Струнко Державний прапор України та прапор Дружківського технікуму Донбаської державної машинобудівної академії винести.